поскольку именно в этой номинации мне пришлось сейчас услышать и детей, и детей, которые претендуют на это звание. Э, очень хорошо, что мы услышали номера к и, и не услышали, какие же номинации, точнее, какими талантами обладают наши ребята. Хотелось бы побольше. Некоторые я знаю, поэтому я могу сказать. То, что касается прочной личности, это, насколько, на мой взгляд, важно в, в жизни. Это самое важное. То есть не быть э, в каком-то э, кругу, где мы абсолютно часто хотим, честно то хотим начиная от банальной обуви, квартиры и так далее, прически, и заканчивая просто своей жизнью. И мне кажется, что именно творческие люди помогают нам и будут помогать я надеюсь, наши ребята, это все делать в жизни. Но не говоря уже о том, что это, э, конечно, все для души, и танцы, и песни, и рисунок. Все это заставляет нас видеть жизнь прекрасной, вот помогает нам делать. А о чем бы я хотела сказать, это такой мысли меня без всяких там до дома родилась буквально здесь. Очень хочется, чтобы у нас в городе хотя бы на следующий год развелось такое направление, известное всем давно как за нас. Вот когда у нас не просто наградят статуэтами, дипломами, а когда... Талантливых детей, неважно, танцуют, поют, спортсмены, ученики будут помогать этим талантливым детям куда-то поехать, где-то провести, э, точнее, поучаствовать в соревнованиях. Потому что я, как, э, наверное, многие здесь спортсмены, это певцы, танцоры, творческие, руководители творческих коллективов знают, как это сложно сделать. Ну и со своей стороны э, я э, берусь посмотрим, кто у нас там в хореографии э, победил. Вот ребенка, пусть это будет одно соревнование, этого дорогое то удовольствие, я беру на себя такую миссию. Просто, просто, победу. Дальше рисовать перевод математика, химия, он занимается танцем, карате, рисует, любое направление. Просто взял под свою картину. А вот это было бы самое важное. Я надеюсь, что все, кто присутствует, сами Извините за долгую речь такую, но это наболело. Номінації до 3 року Краснова Анастасія, учениця 6, го 4 гімназія No3. Анастасія, ти мені розкажи, чим ти займаєшся? Так це я тобі повинна забезпечити кудись поїздку, так? Я не помічний. Я теж у дитиниці танцювала тільки на реабілітації, бо інших не було. Ні пальник, не сучасний. Але що таке? Я не знаю, як можу я допомогти цій дівчинці, хто тебе керівник. Я... Ага, один шевич. Так так, ага. Ну, тоді ми зв'яжемося, немає тут Тетяни? Нема? Ту, ми тоді зв'язуємося і я е, тобі обіцяю, що я тобі допоможу, обов'язково. Е, що буде важливіше, чи може якась там, як можна українські костюми? Чи костюм, чи поїздка, ми вирішимо, добре? Подала вот, на виті діти, повинні. У тебя талантливый педагог, у тебя замечательный классный руководитель, у тебя все получится. Дякую я <плодисмент> я хочу, я <плодисмент> я читаем крупные. Сидите в наши столы, конечно, уже есть. Кто же мы нашим церкам? Пусть все жители смотрят и головы с подсторожком, и с парным настроем, пылностью и радостью в сердце. И нехай еще руку пополнится наше место на талановыми учнями. Сбагачивается, та расширивается наша шкина галактика талантов. Для вас спевает Анастасия. Yeah.